Вагонетки-то тут целая шахта была. А может это... Раньше было шахтой, сейчас ее затопило, это грот. Причем как будто затопило ее внезапно совершенно. Всем людям и мерам. Здравствуйте. С вами сэр Холмс. Продолжаю без лишних разглагольствований проходить Тамрель Ребилд. Нахожусь близ Альмастира и решил посетить вот эту деревушку. А тут, смотрите, еще кроме всего, дорога ведет куда-то вглубь острова. Остров этот выглядит довольно аппетитно, я поэтому его решил изучить, прежде чем мы отправимся. Когда-то это случится в какие-то другие части, континентальной части. Здравствуйте. О, как ты к месту достал факел. А ты довольно-таки заблудился от главной дороги, чужестранец. Если ты ищешь гостеприимства, я предлагаю тебе обратить свои глаза на север. Хороший прием. Не так уж много тем даже, что у него можно спросить. Ну, я побуду назойливым аргонианином и поболтаю с ним. Кто-то конкретный? Волосея Валден, наш гетман. Но кроме нее никого хотя бы немного важного нет. Мы тут все просто низкорожденные велотийцы. Велоти. Как-то угрюмо это все звучит. Ладно, давай. Ну, стандартные темы. Так. Это я все знаю, это мне не очень интересно. Так. Амулет привлекательности на мне, хорошо. Уплыть отсюда нельзя, да, никуда, похоже. Приветствую, сэра. Не поможешь ли ты мне с важным делом? Мне нужно, чтобы кто-то нашел моего брата. Да, мой брат, Андел Гилнам. Он пошел собирать жемчуг в грот Миру. А этот грот опасен. Но он все равно пошел. И его нет уже несколько дней. Я опасаюсь худшего. Не мог бы ты сходить в этот грот, чтобы найти, ну, выяснить, что с ним случилось? Да, без проблем. Я сюда как раз пришел изучать все тут у вас. Хорошо, будь осторожен. Этот грот опасен. Вот, возьми зелье дыхания под водой. Тебе они понадобятся. Хоть бы сказал, где грот находится. Он мой брат. Мы хоть и не часто видимся, он мне дорог. Он единственная семья, которая у меня здесь осталась в Рилсайне. Пожалуйста, попытайся найти его. Ах. А, вот. Из того, что брат мне рассказал, это очень такая извивающаяся и опасная пещера. И она наводнена рыбой-убийцей. Но там есть несколько воздушных карманов. Вход находится под водой на северо-запад от деревни, северо-запад. Дорога, по-моему, туда ведет как раз. Эти реплики у них, похоже, все одни и те же. Плыть отсюда, похоже, точно нельзя. Всего 4 хижины. А ведь небезопасно нетче летать в такую погоду. Вдруг молния в вас ударит. Вот умора будет, да?
Так. Запад у нас там. Северо-запад у нас там. Кстати, этот грот может быть совсем рядом где-то. Там за этим мостом. Блин. Как я так в темноте не видно. Я ищу Гетмана на самом деле. О, кстати, рыба вялится у него. Классно все-таки. Тут обставлен быт. Каждый низкорожденный велотиец. А, так... Лорис послал тебя искать его брата. Я давненько уже не видел Андела. Но я бы особо не волновался. У него есть привычка бродить где-то по несколько дней в последнее время. Интересно. А вот он подробнее рассказывает. Так, северо-запад. Вход находится... у подножья маленькой подводной скалы. Где наша ветвь Тира встречает главную реку. Раньше это было ценное место для нырятелей за жемчугом. Но местная дикая жизнь стала очень опасной в последнее время. Переночевать здесь негде у них. Ладненько. Вот где-то здесь не находится, по идее. Переночую, наверное, в гроте как раз таки. Вот и староста. Ну, чем богаты, тому и рады, да? Одна сушеная рыба-убийца. У Гетмана даже сказать мне нечего. Наград за головы тоже нет. Так-то на самом деле вот может быть и здесь. Скорее всего где-то, мне кажется, что под мостом почему-то. Так. Как мне отсюда выйти? Вот так. Более подходящий амулет. Надо искать грот. В принципе, может быть в любом месте. Вот, ну что, давайте тогда по старинке, по привычке где-нибудь выложу тут большую часть своего шмота и подготовлюсь к нырянию. Ну вот, скажем так. Я беру с собой только вот эти зелья подводного дыхания, которые он мне дал. Копье будет постоянно в лапах у меня. Этот будет на поясе кинжал. Я подумал, что могу же я с собой взять в плавание кинжал, который реально будет на поясе висеть. Хорошенько только его закрепить в ножнах при необходимости, там веревочкой, может. Свиток только перышко. Одна вот эта отмычка, один вот этот щуп. Все, остального как бы со мной нет. Вот,
Выпил зелье восстановления маны. И вперед! Это было... дольше, чем я рассчитывал. Ну что ж, разработчики стимулируют. Исследуйте подводные ландшафты, так сказать. Вот тут обычная рыба плавает даже. Так, ладно, это еще не здесь. Все-таки полезное заклинание. Кошачий глаз. Пойди найди еще это. Грот этот. У меня такое ощущение, что дезориентировали меня немного местные. Якобы. Там, где этот приток впадает в основную реку. Что-то я далеко уже заплыл и не вижу пока ни черта. Скалы, конечно, тут обширные. Может, он на другом берегу? А это что такое? Это так мох дымится там. Ух ты. Надо проверить. Ну, особенности местной флоры. Ладно, давайте дальше искать. Заодно и самому жемчуг можно тут пособирать. Чего бы нет, да? Может быть, я просто не так понял. Может, вообще где-то здесь этот грот. Тут получается приток притока реки. Две жемчужинки. Все еще нет. Все еще не то. Если не найду, надо будет перечитать описание в журнале, что оно добавилось наверняка. Ну, а то я уже в тир выплыл. Увлекаюсь слишком ныряниями своими.
Так, ладно, надо перечитывать квесты. У меня опять кончается мана. Вернуться к своей нычке. Ага, так вы чё мне не сказали сразу, что я на востоке еще, а не на западе? Я по-прежнему путаю восток с западом. Когда это кончится уже? Раньше путал север с югом. Теперь стал путать восток с западом. Это какое-то проклятие. Ну, значит, где-то здесь должен быть этот грот. Ой, возможно, даже где-то там. У подножья подводной скалы вход. Поди найди еще его. Ой-ой. Ой-ой-ой. Не попадаю. Так, я же решил в лапах таскать эту. А, вот она. Вот он. А кто сделал ему такую дверь, вот мне интересно. О, какой-то тут уже незадачливый нырятель валяется. О, какая фиолетовая вода здесь. О, тихо, тихо. Я слишком утомился, надо отдохнуть. Ах. Чёртова рыба, дышать даже не дает. Трупецкие монетки. О, смотрите, что у него в лапе. Жемчужинка. Не сумел вытащить, бедняга. Так, что тут доски плавают? Факел, кирка. Как будто что-то здесь рыли. Подкоп под деревню. Атлетика прокачивается. Тоже бедняга здесь у нас. В этом гроте явно какие-то работы строительные производились. А, чертовы доски. Это механизмы, чтобы поднимать тяжести. Скоро кончится у меня мана уже опять. Вагонетки, да тут целая шахта была. А может это... Раньше было шахтой, сейчас ее затопило, это грот. Причем как будто затопило ее внезапно совершенно. Так, я, пожалуй, сначала сюда сплаваю, поближе к поверхности сначала все исследую, потом в глубину будем. Нате. Да, рыба тут в неподходящие моменты нападает. То сколько у вас? Все ноги уже обкусали. Оп. Какой я ловкий. Хитиновый топор здесь зачем-то.
Не перестают попадаться следы цивилизации. Так, откуда я приплыл? Вроде бы отсюда. Да? Действительно очень запутанный грот. Пора еще глотнуть зелье. Мне интересно, эти ночные глаза, они потом респаунятся? Да, надо не забывать, что это очень коварные водоросли, в которых легко запутаться и не выбраться потом из них. О! А? Что? Ты кто? Что ты здесь делаешь? Ну, если только Андал не решил говорить. Это же не важно. Я, в общем, тебя завалю так же, как завалил его. Ты еще и смотри какой. А вот на тебе. Спрятался от него. Черт, как тут неудобно-то. О, смотри-ка, еще и волшебные звездочки у него. Возьму тоже с собой. Еще зелья. Древокский наплечник. Чешуйки. Это я возьму. Наш парень не сделал этого, как говорится. Конечно, Суджама тут. Это я соберу. Опять похоже на какие-то контрабандные дела. Так, Сатис, вот твоя доля денег, которые мы сделали, продавая последнюю поставку. Если ты не покажешься в следующий раз, когда мы будем нырять, Варат сказал, что он тебя выпотрошит, как рыбу-убийцу. Но не ныряй в одиночку. Глубины кишат зубами-лезвиями. Теперь это уже небезопасно. Подпись Z. Кто такой Z? Контрабандист, да? Понятно. Не в тот грот, в общем, решил наш дружок залезть. Да, доспаться немного. Ну и да, обследовать этот грот, пожалуй.
По 6 септимов нахожу на этих утопленниках. Вот этот звук, наверное, значит, что какой-то предмет восстановил заряды. Наверное, кольцо какое-то или амулет. Вроде с таким звуком кольца надеваются. Совершенно запутался. Не понимаю, где я был, где не был. Ага. Сюда я уже заглядывал, только вот с обратной стороны. Так. Я там не помню каких-то ответвлений особых таких. Вот отсюда я, получается, выплыл. Изначально я плыл сюда. Это направление исследовано. Плыву сюда. Здесь я не до конца. А может, я сюда заплывал? Уж не помню. Угу. Да, помню. Вот здесь я вернулся обратно. Сейчас, думаю, имеет смысл вперед проплыть. Вперед и вглубь, так сказать. А тут уже никуда не проплывешь. Тут уже все, тупик. Так, надо возвращаться. И... О! Так, сюда давай. Все. Вот сюда я еще не плавал точно. Утонувший труп. Хороший амулетик. Гульп. Такс. Надо проверить. Этот проход меня, наверное, приведет обратно. Бонитовая руда, окей. Еще 6 монет. Кстати, бутылка 20 септимов стоит, пустая. Из чего она сделана? Дыхание под водой еще. Эта рыба как будто из ниоткуда возникла, будто она в ракушке пряталась. Да, слушайте, обширный крот. Это явно бывшая шахта по добыче эбонита, да? Здесь вроде все, здесь вроде я все изучил. Выплывать пора отсюда. Еще здесь я не был.
Да, похоже, эту шахту затопило внезапно. Я вот перед тем, как в грот нырять, задался вопросом, кто сделал дверь для этого грота? Теперь понятно, это изначально была шахта. А, да, мана кончилась. Великолепно. Сейчас будет потемнее. Так, хорошо, это ответвление исследовано полностью. Вот, я теперь гадаю. Давайте-ка сюда сплаваю. Опа. Сундук. О, неплохо. Так вот, я теперь гадаю. Как так случилось, что эту шахту затопило? Ну, предположим, что вход в нее был действительно там, где сейчас дно реки. То есть, получается, изначально реки Тир не было. Была, скажем, какая-нибудь долина просто. И в одном из ее мест построили шахту. А потом эта долина внезапно заполнилась водой. Настолько внезапно, что даже не успели шахтеры среагировать. И потонули здесь все к чертям. То есть это меня наводит на мысль о каком-то неестественном появлении этой реки. Так, ну я проплыл там просто, чтобы еще раз убедиться, что я ничего не пропустил. И мне остается исследовать вот этот проплыв. Здесь у нас только ракушка. Все, значит. Можно возвращаться. Нормальный был карман воздушный. Но дождь все еще идет. Так, будет продолжение у этого квеста искать ниже подписавшегося, кто это такой? Возможно, кстати, один из жителей деревни. А, ты вернулся, но он был не с тобой, он был убит контрабандистом. Контрабандист в гроте Мироу? Но мы знали Сатиса. И получается, он убил Андела. Я полагаю, жизнь вне закона жесткая. Но все еще. Он думал, что он сможет сам себя защитить. Ну, по крайней мере, ты заставил этого негодяя заплатить сполна. Вот, возьми это. Это старый семейный амулет. Но это все, что у меня есть, что я могу тебе дать за твою помощь.
Я думаю, что он стоит куда меньше, чем штуки Сатиса, но спасибо все равно. Наследие, что-то там. Сатис. Он был старым другом для меня и Андела. Но когда он подрос, он стал более разочарован жизнью в нашем маленьком городке. Он и Андел стали контрабандистами, чтобы собрать достаточно денег, чтобы начать новую жизнь где-то еще. Я никогда этого не одобрял, но я не могу этого всего, в общем, вынести. Прости, что не сказал тебе этого сразу. Ах, да, грустненько. Все еще не могу поверить, что Сатис это сделал. Ну, вот такой вот небольшой квестик получился у нас. Кстати, это надо было нацепить на себя. С этим плавать удобнее, когда оно нацеплено, а не болтается где-то в мешке. В потенциальном мешке. Быстрое плавание. Ночной глаз. Кстати, а мой сколько дает? Мой дает 20. Ну, скромненький, конечно, амулет. Make it quick, Argonian. Оставь при себе свои суждения. Мы разделяем имя, что-то такое со времен прапрабабушки, многие века назад. Это неудача застрять в вонючей воде какой-то, ну, на задворках. Это, видимо, его родственник, контрабандист этого. Это не значит, что я скажу тебе что-то про его жизнь или какую-то подсказку о том, почему он стал таким. Он и Андел были друзьями, это все, что я знаю. Возможно, они поссорились из-за денег. Как бы то ни было, уже слишком поздно что-то делать. Да, ладно, что. Квест завершился этот. Да. Ладненько, надо найти свой гир и двинуть дальше. Так, гуковский шлем. Амулет сменим. Все еще хочу прокачать длинные клинки. Можно звездочки покидать еще в кого-нибудь. Ну и двинули дальше. Интересно, куда приведет эта дорога. У меня тут было какое-то заклинание лечения простенькое. Вот такое.
Такая квадратная скала там, смотрите. Интересно, куда приведет эта дорога? Тут еще какое-то поселение? Ну, вряд ли. Коммуника. Коммуники у меня достаточно, в принципе. Да. Коммуники столько, сколько нужно. Еще одна пещера. Ну, остров, кстати, тоже довольно обширный, что приятно. Ну, первые вещи первым делом. Массануть. Название мне немного на доэдрическое смахивает. Но по факту больше похоже, опять же, на шахту. Вот, наверное, вот этой вот блевоты. Ну, что бы это ни было, друзья, давайте это оставим на следующий эпизод. На этом пока хватит. Вот такое вот поселение, такой квестик, такой грот. С вами был Сэр Холмс, Morrowind Rebuild. Спасибо за просмотры, лайки, подписки и пока-пока.